Это видео специально для Самата. Так, левый амортизатор Финфал был стук с левой стороны на мелких кочках. И при гравийной, когда на гравийной мы на маленьких скоростях двигаясь. Артикуль потом он вам напишет, чтобы заказать, если что. Сейчас идет изначальная разборка амортизатора. В последующем посмотреть, что будет. Лада Веста 2018 года, выпуск октябрь месяц. Пробег 20 тысяч рублей. Ой, 20 тысяч пробег, 20 тысяч рублей. Встречный КамАЗ идешь. Подожди, я уже начал снимать. Если стук уйдет, мы обязательно оставим адрес тех станций, чтобы в дальнейшем тоже могли устранить вот данного мастера. Контактные данные тоже оставим, чтобы могли с ним дальше связаться. Не, в Хасавюрте же, подожди, это видео будут все смотреть же. Колодки тоже на износе. Просто то, что деньги крысил, из-за этого я не менял их. Так, видео будет по частям. Сейчас снимут амортизатор, следующий отрезок поставим. Так, сейчас нам сказали, что нам нужно заменить тормозные колодки фирмы Котл, посоветовали, возьмем. Вот уже амортизатор сняли. В принципе, можете посмотреть, что да как. Вот и чашка. Если не поможет замена левого амортизатора, последующая будет замена чашки. И так в последующем, пока не найдем причину стука с левой стороны. Будем бороться с АвтоВАЗом. Или нас АвтоВАЗ, или мы АвтоВАЗ. Ну, уже это изначально после покупки АвтоВАЗ уже нас. Потом мы его. Вот новые колодки тоже. Котл, который посоветовал наш мастер нам. Они стоят в Хасавюрте, Республика Дагестан, 750 рублей. Сейчас посмотрим. Вроде написано, что бесшумное торможение. Обычно другие скрипят. Вроде по отзывам они не скрипят. Сейчас посмотрим. Просто родных я не нашел. ТРВшных колодок. Вот вам наглядно. Нет. Ах, вот так. Вот. Угу. Вот и сам амортизатор. Есть артикуль на нем? Стоит? Артикуль сверху. Вот. Где артикуль? Вот. И нет. Закачивающий, да? А нет, это газовый, по-моему, просто. Там номер артикуля бывает. Нет, потом он напишет сам. Вот, видишь? Это номер амортизатора. Нам номер не нужен. Вот мастер проверяет на работоспособность наш снятый амортизатор. Стук есть тут. Первоначальный диагноз говорит, что стук есть. Это хорошо, что на нем стук есть.
Сейчас прокачивают нам амортизатор. Обязательно перед установкой нужно прокачать его, по инструкции написано. Несколько раз. Хочу подметить, что отбойник от родного амортизатора подходит к финфаловским амортизаторам. Докупать что-то новое не стоит. Просто при других покупках амортизатора там нужно отбойник тоже менять. Сейчас проводится монтаж амортизатора совместно. Установка на завершающей стадии. Сейчас нам затянут и поменяют колодки. Поедемся, посмотрим. Сейчас общую ходовую тоже посмотрят. Диагностику сделают нам. Может, еще что-то там надо поменять. Как уже почти заканчивают. Уже подтянули практически. Снизу посмотрим машину тоже. На следы ржавчины есть? Посмотрим. Просто говорят, весь такая коррозийная машина. Из-за этого. Не, вот эти места слабые бывают. Ну, в принципе, у нас в Дагестане такой погоды нет. Тут в центральных частях России, где реагентами поливают. Машина. Установка амортизатора закончилась. Сейчас идет замена тормозных колодок. Они практически уже после 20 тысяч километров пробега полностью износились там. Ну, сейчас посмотрим, снимут. Последующий покажу я. А вот так в установленном виде выглядит сам амортизатор. Вот тормозные колодки. Практически 20 тысяч километров. Полностью они. Сейчас сфокусируется камера. 20 тысяч пробега. Как я так ездил еще. Хорошо, что мастер подсказал, что нужно заменить их. Вот для интереса. Вонь? Одни, да? Уф, фух, бля, они, это, осторожно будьте, воняют колодки. Смотрите на разницу. Сколько? На 20 тысяч. Короче, в среднем лучше на 15 тысяч колодки менять. Советует. И мастер советует, и я советую. Но я точно... Короче, не дотянул я колеса, когда, видимо, резину менял сам. Слишком слабо подтянул. Да, скорее всего, я не доплатил. Сейчас.
Я вообще советую, пожалуйста, посмотрите, все колеса затянутые или не затянутые. Тут тоже такая картина колодки. Не удержался промолчать. Да? Угу. Спасибо тебе. Произвели замену амортизатора, точнее стойки стабилизатора, затянули рулевую. Будем проверять, есть ли изменения. Напомним, автомобиль Lada Vesta 2018 года выпуска, пробег 20 тысяч километров. Стук. Пропал. Стук пропал. Потому что на этих дорогах, вот на этих кочках, она у меня... Ты заметил сам тоже, да? Да, стука нет. Стук пропал. А ну? Здравствуйте, дорогие друзья. Вот вам и прикол. Дорогой друг, вернее тот товарищ, который писал частенько мне, типа, ну ты что там со стуком слева решил? А что мне решать? Вот, пожалуйста, ребята из Дагестана, именно с Хасавюрта, тоже их терзал этот непонятный стук слева, и они как бы решили бороться с этой проблемой. Они взяли и заказали на свой страх и риск и поменяли стойку, и, пожалуйста, стук у них прошел. Че, видать, дефектная стойка на пробеге всего 20 тысяч, что интересно. А что стесняться? У меня вон она, пожалуйста, на 50 тысячах в прошлую зиму застучала. А в эту зиму на пробеге 70 тысяч она вообще прилично стучит. Почему только слева, не пойму. Ну, всяко может. Может из-за того, что она ближе, а может там на конвейере левые стойки все косячно идут. Но, что хочу сказать-то, дорогой друг, который терзал меня с этим вопросом. Вот, пожалуйста, теперь будем знать. Вот одна из причин непонятного стука слева. При условии, что стойка стабилизатора целая, опорник целый, вроде шаровые целые, да, вот такое поверхностное, что ты можешь проверить. Вот, пожалуйста, замена стойки устранила стук слева. Так что я, наверное, тоже буду менять эту стойку. Ну, к лету ближе. Но я буду пару менять. А так, Артурик, автор этого ролика, который мне прислал, спасибо за ролик тебе. Я думаю, люди тоже тебе спасибо скажут за это, так как причина все-таки найдена. Салам алейкум. Мастеру привет передай своему, красавчик. Базаров нет, от души сделал. Красиво, аккуратно, все просто. А то у нас тут, ты знаешь, Артур, есть такие люди, которым... Подавай сервисы, чтобы везде кафелем было, диван мягкий, кофе им всем подавай. Но ты же знаешь, что мы все из простых людей. Давайте, мужики, всем удачи, с вас лайк, дизлайк. Надеюсь, ролик был полезен. Для кого-то это был ответ на вопрос именно по эксплуатации Весты. Продолжаем вести этот канал по эксплуатации Лады Весты, по ее поломкам. Что стараемся, исправляем, выкладываем, делимся. Давайте, мужики, удачи. И всего доброго.